Всем привет! Сегодня хочу сделать камин. Вот смотрите, у меня были вот такие, я взяла вот такие коробки из-под обуви, да, и я их брала вот в таких коробках, в которые они туда вставлялись. И вот сделала две коробки так, и внизу соединила вот такую штучку, да, но я убрала вот этот низ. Вот, туда сделаю просто одну целиковую картонку. Вот так пока у меня. Хочу сделать его там наверху овальный. Сейчас буду вырезать. Вот я уже там расчертила. Сейчас вырежу и покажу вам, как будет дальше. Вот я вырезала. Вот так вот у нас пока получается. Вот что-то не фокусирует у меня вообще телефон. Так, вот зафиксировала. Вот так вот. Сейчас буду делать там внутри. И буду вам показывать. Так, вот на данный момент вот так вот я все склеила. Сделала вот эти вот стыки, то есть туда вставила картонки. И просто вот так вот бумажками и скотчем я проклеила. Вот. Пока так. Так, вот так теперь белой бумагой обклеиваем. Я так думаю, белая, что потом краска, когда красить, если где-то будут эти промежутки не прокрашиваться в коробке, чтобы было уже нормально. Ну вот пока вот так. И еще сразу я делаю из плитки вот такие квадратики. Но я их, знаете, как делала? Получается 16, ну чтобы плитка меньше оставалась, 8 на 16 в длину. Но опять же остается сантиметр, можете этот сантиметр там разделить, у кого какая плитка, я не знаю. Вот такие вот квадраты. Так, теперь мы вот так вот в хаотичном порядке клеим кирпичики. Кошка, наша бычка, нам помогает клеить. Мы клеим на пистолет. Я делаю вот так вот в уголки. И просто на глаз отступаю. Я даже не делаю там никакого этого. Заметки. Вот так вот подержали чуть-чуть. Вот так вот уже получается. Даже еще вот просто штучки. Вот тут я заклеила. И вот так вот пока. Вот так вот. Так вот получилось. Вот уже. Вот такая вот красота. Сейчас буду делать наверху крышку. И красить. Еще надо успеть покрасить. Вот. Внизу он там кажется, что неровно. Там надо будет коробку с той стороны выправить. Как бы все будет нормально. Еще хочу, смотрите. Может, кому пригодится, кто будет делать. Вот здесь хочу сделать снутри. Вот оставила, не заклеивала. Сделаю вот такую сейчас дырочку. Квадратную вырежу. Чтобы можно было туда провод проэтовать. Чтобы делать сюда как гирлянды. И чтобы провод был вот там сзади. Вот сразу продумывайте этот момент, чтобы потом ниоткуда провода не торчали. Вот такая штука у нас была от этих. Вот в гараже уже лежала вот здесь край такой покоцанный. Ну, которые плинтуса потолочные. Вот. В итоге я вот так вот сделала. Хотела, конечно, широкий такой красивый, чтобы где-то. Но сейчас нету времени ехать. Поэтому приделала этот. И наверху вот так тоже сделала плитку. Вот так вот я покрасила. У меня вот видите, сколько помощников. И занесла вот такие ветки от елки. Сейчас их буду сверху делать. Я уже покажу. Так вот. Еще момент. И сейчас игрушки и все. И гирлянду. Вот такой камин у нас получился. Туда сделали гирлянды. Еще краска, конечно, не высохла. Ну, вот такая вот штучка. Внизу, конечно, надо еще сделать такую перекладину, да, чтобы было уже это. Ну вот пока на данный момент вот так вот. Кому понравилось, делайте, вносите свои изменения. Я хотела еще покрыть, знаете, чем грунтовкой. Ну, такое, чтобы более объемное было швы, чтобы были вот такие уже плавные. Ну, нет времени, уже сегодня 30 число, поэтому потом я его делаю.
Вот, всем пока, хорошего Нового года, всех с наступающим, чтобы в Новом году было у вас здоровье, самое главное, счастье, чтобы все ваши мечты сбывались. Пока!